В Москве большими темпами наращивают производство материала для пассажирских самолетов МС-21. Прежде его закупали за границей. О том, как российское производство обретает крылья, репортаж Александра Санжиева. Для производства нетканых материалов мы используем полиэфирное волокно различной линейной плотности, в зависимости от назначения нетканых материалов. Первым делом самолеты. Это предприятие на юге Москвы единственное в стране, которое производит материалы для создания крыльев пассажирских авиалайнеров МС-21. Он помогает распределять воздух при формировании этого пакета и, соответственно, распределять клеевые смеси. Этот материал, чем-то похожий на войлок, начали производить в 2018 году. На испытания и внедрение ушло около 2 лет. Завод «Монтем» стал первым и пока единственным в стране предприятием, наладившим выпуск дренажно-впитывающих материалов для строительства самолетов. Раньше их приходилось закупать за границей. За смену мы производим 16 тысяч квадратных метров материала. Завод работает круглосуточно, 24 часа в сутки. А начинается все с загрузки полиэфирного волокна, которое изготавливается из пластиковых бутылок и нефти. Специальные машины его разрыхляют и чешут. На следующий этап сырье перемещается по трубам мощными вентиляторами. Участие работников здесь минимальное. Операторы только задают параметры на компьютерах и следят за процессом, а все остальное – дело техники. Весь технологический процесс на нашем производстве полностью автоматизирован. В общем-то, датчики, электроника за всем следит. Но для этого требуется высококвалифицированный персонал. Поэтому мы уделяем этому особое внимание при наборе персонала. Разрыхленный материал конвейер укладывает в несколько слоев. Далее их сшивают без ниток. Специальные иглы с зазубринами переплетают собственные волокна в толще полотна. Эта линия за 45 минут производит 180 метров полотна. Отходы продают другим предприятиям. На этом предприятии безотходное производство. Например, у этого рулона отрезают кромку для того, чтобы он был ровный, и отправляют на переработку. Далее материал используют снова. Образцы каждой партии тщательно проверяют на разрывной машине. В случае брака все эти рулоны отправятся вновь на переработку. Правда, по словам сотрудников, такое случается крайне редко. Контроль показывает высокое качество материала. Исследуются все физико-механические свойства, которые мы прописываем в паспорте, выписываем обязательно на всю готовую продукцию. У нас выписывается паспорт качества и отправляется вместе с продукцией заказчику. Сейчас завод активно наращивает объемы производства материалов для строительства лайнеров МС-21. Помимо этого здесь делают материалы для автомобильных фильтров и утеплители для военных палаток. Александр Санжиев, Александр Меркурьев, Александр Щербаков и Георгий Стадник. Вести.